Сейчас занимаюсь вот такой вот установкой проходки для дымохода камина. Уже вырезали отверстие в потолке, прорезал пароизоляцию. Сейчас просверлим отверстие и полезу на чердак, вон по той лестнице. Этот камин уже купили. Это камин модель Бавария. Кроме вот этой проходки будет еще установлен суперизол в нее, для того, чтобы защитить деревянные перекрытия от огня, потому что огонь поднимается в трубе до очень высоких температур. Купили вот такое термоодеяло, выдерживает температуру 1100 градусов. А этот материал суперизол выдерживает порядка 800 градусов Цельсия. Поэтому проблем никаких не должно быть.